Помните мои крольчихи? Резвый пушистый крольчихой бегаю по своему миру в поисках встречи с тобой. Мой кругозор кругл и ровен, как арена цирка, прочерченная строго по циркулю. Но на арене нет тебя, нет твоего следа и даже запаха. Внезапно высоко подпрыгиваю с переворотом вокруг. Вдруг ты прячешься за моей спиной или незаметно подкрадываешься сзади, а ты сидишь в зрительном зале в темноте, и тебе прекрасно видно меня. Ты удивляешься, что и кролика можно чему-то научить, умиляешься моему кроткому незлобивому нраву и мягкой пушистой шкурке, прикидываешь, каким бы домашним питомцем я могла стать. Много бы ли доставляло хлопот, сколько бы стоило содержание, и было бы оно пропорционально удовольствию потискать и погладить меня по рыжей шкурке, поиграть и подремать рядом со мной. Вздрагиваешь от моих внезапных кульбитов. Ого! Возвращаешься к реальности, с грустью посматриваешь на мое цирковое окружение, вздыхаешь и медленно отпускаешься в гардероб. Лилу, памяти моей крольчихи.